Всем привет, ребят! И сегодня я хочу вам рассказать о такой проблеме, как стук при заводке мотоцикла и при глушении двигателя. Сейчас я покажу, где находится как раз наша проблема. Сейчас примерно покажу, как он стучит. На передаче. Вот такой нехороший звук исходит из двигателя. Сейчас я вам покажу, в чем причина данного звука. А причина заключается вот под этой крышкой. Сейчас мы ее открутим. Снимаем крышку. Под этой крышкой мы видим шестерню. Осмотрев шестерню получше, можем заметить скол. Также еще один. Больше сколов не обнаружено. Вот сейчас я вам показал, в чем заключалась причина данного стука. Виной всему этому шестерня. Все, всем спасибо и до новых встреч.